А в 8 часов вечера разнеслась весть, как у нашей бабушки, у бабушки-старушки 6 летчиков отобрали честь. Вот перевертос, бабушка здорова. Вот перевертос, кушай компот. Вот перевертос и мечтает снова. Вот перевертос пережит налет. Русофоб! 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 Русские вперед! Русские вперед! Русские вперед! Русские вперед! Бабушка вздыхает, бабушка страдает. Потеряла бабка и покой и сон. Двери все открыты, но не идут бандиты. Пусть придут не 6, хотя бы вчетвером. Вот перевертос, бабушка здорова. Вот перевертос, кушай компот. Вот перевертос мечтает снова. Вот перевертос пережит налет. Дайте русским слово! Дайте русским слово! Дайте русским слово! Дайте русским